Данный материал ко мне попал в 2012 году от моих анонимных источников из Комитета госбезопасности Республики Беларусь. В 2012 году я эту запись послушал и услышал там имя моего друга, это Олег Алкаев. после чего я понял, что мне просто необходимо спасти ему жизнь. Я обратился к американским спецслужбам. Они провели мероприятие, в частности, Олегу Алкаеву с криминальной полицией. Был звонок, и ему сказали, что нужно предоставить охрану. Также запретили ему уезжать из города Берлина, посоветовали, точнее, из города Берлина, потому что его жизнь угрожает опасность. Ну и я узнал, что в Министерстве иностранных дел было передано сообщение о том, что американская сторона знает о том, что планируется убийство людей, что этого совершать не стоит ни в коем случае, после чего был снят с поста, с поста председателя КГБ Владимир Юрьевич Зайцев, указан президента Беларуси Александра Лукашенко. Да, подлинность. Эту запись я обнародовал именно сейчас. Я ее отдал для публикации на его Observer. Там были сделаны все экспертизы, которые возможно Проводилась фоноскопическая экспертиза, которая подтверждена. Также позднее, если это будет нужно, будет сделана биометрическая экспертиза. И самое главное, что человек бывший сотрудник Комитета Госбезопасности, который имеет непосредственное отношение и к тем людям, с которыми разговаривает Зайцев и самого Зайцева. Он сейчас находится в стране Евросоюза, и он готов дать показания в Международном Суде Европейском или в Генеральной прокуратуре Украины. Данную запись я опубликовал не потому, что был убит, к огромному сожалению, уважаемый человек и друг, близкий друг моего друга Олега Алкаева, это Павел Шеремет. Я ее опубликовал именно потому, что в этом году после данных выборов президента республики Беларусь в моей родной стране Беларуси произошло то, о чем я даже не мог подумать. Я вижу именно, как народ восстал против данного диктаторского режима, все эти зверства, избиения над собственным народом. И я просто понял, что именно сейчас, как никогда, нужна и важна моя поддержка. Потому что, скажем так, что ко мне никто не обращался, но, ну, естественно, никто не знал, что данная запись у меня есть. Второе, что данную запись я не до конца прослушивал, потому что я именно услышал про, про Алкаева, остальное, там, чтобы ее прослушать до конца, можно, конечно, было это делать очень внимательно, потому что запись делалась очень-очень серьезным способом, чтобы исключить полностью э, всех плохих ситуаций, потому что, что если бы человек попался, вы сами понимаете, чем бы это закончилось. Но, к сожалению, вот так вот как есть, поэтому раньше я не смог этого сделать. Если бы я пытался это опубликовать раньше, в 2012 году, а тогда политическая ситуация была совсем другая, то, естественно, я бы э, пожертвовал бы 100% своей жизнью, и данную запись сегодня бы мы не услышали. И мы бы не открыли бы глаза именно вот как сейчас на все те преступления, которые планировались, которые были совершены, и в частности то резонантное преступление, это убийство Павла Шеремета. Но я надеюсь, украинская сторона сейчас э, понимает, кто стоит за этим, и именно кто есть заказчиком данного преступления. А все остальное мы еще предоставим. Если бы в 2016 году, когда Павла Шеремета взорвали, я опубликовал эти данные, я думаю, что я бы, может быть, помог разобраться в преступлении, но на сегодняшний день я не помог бы своему белорусскому народу справиться с этим диктаторским режимом, который сейчас происходит в стране. Да, мы делали все, чтобы предать огласки и самое главное, чтобы, чтобы завершить это расследование данного преступления и, в частности, доказать, что к этому причастны спецслужбы Беларуси. Примерно, вроде бы, в декабре, точно не могу сказать. Официального допроса не было, но сегодня со мной связывались украинские спецслужбы. Я разговаривал, и я дал свое согласие на сотрудничество, дал согласие на предоставление, если будут еще какие-то материалы и будем сотрудничать, будем сотрудничать в данном направлении. Я передал американской спецслужбе для того, чтобы спасти жизнь своему другу Олегу Алкаеву. А то, что было сделано, я уже об этом говорил. Олег Алкаев сейчас жив. Также благодаря этому остаются живы Бородач и Дудкин остается жив суд Суздальцев, потому что его в записи не упоминается, но это была не единственная встреча председателя КГБ с исполнителями. Там было много встреч и упоминался, также планировалось физическое устранение и Андрея Ивановича Суздальцева. Поэтому он жив, но, к сожалению, единственное, что Павел Шеремет, его, к сожалению, с нами уже нет. Записывал, Делал запись мой анонимный источник, который сейчас находится в Европейском Союзе, одной из стран. Владимирович Зайцев сейчас директор СОО Космос-ТВ. С ним связывались бельгийские журналисты и других стран, но он не идет на контакт. Uh, исполнители, с которыми он на записи разговаривает, один uh, из представителей это uh, из uh, контрразведческого подразделения "Альфа" комитета госбезопасности по имени Юра, его на записи называют я не я не знаю где он сейчас и что он делает и второй тоже который был исполнитель, который имени известно, я тоже не знаю, но я надеюсь, я не живу Мы будем сотрудничать с украинским следствием. И я лично сегодня сказал, что я готов буду дать показания в Генеральной прокуратуре Украины. Украины по данному делу. Также я сказал, что будет готов дать показания бывший сотрудник, который сейчас уехал в страну Евросоюза, который тоже готов будет дать показания. И я надеюсь, что мы еще получим информацию по поводу этой ситуации и естественно сразу же как только мы получим ее мы сразу же предоставим. Как, к сожалению, сказать по этому поводу ничего не могу. Я планирую прилететь в Киев. Не знаю, не могу вам сказать честно. Это все зависит от спецслужб Украины. Сейчас вы знаете, что очень плохая ситуация с ковидом, поэтому я думаю, что все зависит от них и, наверное, от следствия когда будет какая-то э, надобность или будут какие-то факты, я, естественно, буду сообщать. А когда украинская страна будет готова, чтобы я прилетел, дал показания, я готов. Таким материалом нет срок давности, если вы понимаете. И да. еще есть кое-какие материалы, которые могут всплыть, но, к огромному сожалению, из-за того, что э, человеку или людям может э, именно угрожать опасности их жизни или здоровью. Я, к сожалению, не могу это сказать. Первое, я должен эти материалы получить, а второе, что я, наверное, должен быть жив. пока еще нет но я как бы не сильно за что-то переживаю я единственное что переживаю за свою родную страну и наверное за свою семью которая в беларуси а остального больше я ничего не боюсь даже не знаю но в беларуси моя мама она там одна, и она не хочет никуда уезжать. И сказала, сынок, я никуда не уеду из родной страны, то есть она будет там. Поэтому я не думаю, что власти Беларуси настолько э, станут жестокими, чтобы э, действовать каким-то образом на мой разбил. Моя версия, что это сделала что это сделал Комитет Государственной Безопасности Республики Беларусь, потому что я с многими общался с людьми, и именно тот председатель КГБ, который на записи, это хотели сделать резонансным, и чтобы, как я понимаю, угодить Александру Лукашенко, потому что, судя по всему, это была его просьба, та, которую нужно было выполнить обязательно. После армии я работал в ОМОНе Гродненского обл. исполкома. Порядка года потом я устроился, меня взяли в специальное подразделение по борьбе с терроризмом «Алмаз». Тогда оно было спецподразделение МВД «Алмаз». Я там проработал там порядка 5 с чем-то лет. Я уволился в должности заместителя командира боевой группы в звании старший лейтенант занимались мы именно борьбой с организованной преступностью, задержанием, освобождением заложников, предотвращением, предотвращением, террористических актов. Также в наши функции входило еще на то время, с самого начала моей службы, это порядок в местах лишения свободы. К сожалению, то, что сейчас происходит в Алмазе и то, куда он задействуется, для меня это очень-очень Печально, и я не понимаю, почему может такое подразделение э, при, именно участвовать в разгоне людей, в разгоне акций, э, и понимаю, что от него другого ожидать, нежели стрельба просто по людям или по автомобилям, нельзя.